Всем привет! Мы в Бостоне, штат Массачусетс. Мы поехали покататься на лыжах и посетим сразу два штата. Это штат Нью-Хэмпшир и штат Мэйн. 4 дня в Нью-Хэмпшире покатаемся на лыжах, на беговых хотим, может быть, в город уж поедем, я не знаю. И потом поедем в штат Мэйн, город Портленд. Остановимся там на 3 дня. Просто погуляем, посмотрим. В Бостоне сейчас арендуем машину и поедем в Нью-Хэмпшир. Где-то часа 1,5-2, наверное. Давненько я не каталась на лыжах. Потому что в Питере, почти каждый год каталась. И вообще люблю я лыжи. Вот. А Брэд, кстати, никогда не катался на лыжах на беговых, только на горных. Так что что-то новенькое для него тоже. Мне Россию напоминает. А Брэд говорит, что ему Финляндию напоминает. Мы там тоже зимой были. Какой красивый отель. Ой, какая кроватка. Ой, прям здесь. Смотри, прям здесь джакузи. Я даже и не знала, что прям в комнате. Туалет с ванной. Тут такие симпатичные. Мои любимые. Здесь джакузи. И сразу после джакузи прыгаешь в кровать. И смотришь на огонь. Здесь 2-й этаж. Можно посидеть. Бильярд. Какой огонек потрескивает. Даже и не видели мы, что такой красивый отель здесь. На самом деле. Мы видели только комнаты.
А что фойе такое красивое, даже и не видели. Там фотографий не было. Такая красота. Вот кого удивишь зимой снегом? Вот нас удивишь. Ох, как снежно, как здорово. Мы позавтракали вкусно. Такой омлет из 3 яиц. С сосиской. С сыром. С грибами. Теперь поехали. Арендуем лыжи. И кататься. Как здесь здорово. Подъехали к красивому мосту. Ух ты, здорово. Какой симпатичный. Напоминает мне фильм «Мосты округа Мэдисон». Ух, классно. Джексон. Наш город. Какая красота вокруг горы. Ой, здорово. Брэд первый раз на беговых лыжах. Молодец. Быстро учится. Ух, здорово, я продышалась сейчас. Классно. Какая красота. Как я соскучилась по лыжам. Погода идеальная. Где-то -3, наверное, сейчас. Здорово. Это идеально. Я уже не помню, сколько лет на лыжах не каталась. Но навыки не потеряла. Не хочется даже снимать, а хочется кайфануть. Ох, здорово здесь. И народу прилично, но не так уж сильно, не так уж очень много. Скоро уже 2 часа как катаемся. И нормально. Сегодня поменяли дислокацию. По другой трассе едем. Тут много трасс разных. Мы решили сюда поехать. Все трассы делятся по степени сложности. Ну, мы выбираем, так как Брэд не катался на беговых лыжах раньше. Мы выбираем самую простую. Маленькие горочки. Не здесь прям по-другому все. Какая трасса свежая. Свеженарезанная. Здорово. Ой, мы в лесок заехали. Как красиво. Лыжами. Я люблю в лесу кататься. Более уютно как-то. Здорово. Посмотрим, что здесь. Речки протекают тут. Классно. Очень красивая природа. Здесь 2 дня на лыжах покатались. И
ночью было минус 22 или минус 25, что такое. Но днем будет минус 8. И только делать потеплее. О-о. И сегодня мы собираемся покататься на поезде в горах. Вот так вот. Хотели на зимних велосипедах попробовать покататься, но понимаем, что слишком холодно будет, потому что на лыжах очень согреваешься ты. А на велосипедах будет не так тепло. Вот. Поэтому решили на поезде покататься. Посмотрим, что это такое. Понравится нам или нет. Получаем удовольствие от холодов. Тоже надо. Я думаю, Америка такая прекрасная страна в этом плане. Захотел поехать в холод. Пожалуйста, садись и езжай в северный штат какой-нибудь и катайся на лыжах. Тут снега полно. Захотел в море покупаться. Вот сейчас можно сесть и полететь во Флориду, например. И покупаться в море. Там 27, наверное. 30, может быть. Так что никаких проблем с отдыхом. Какие симпатичные отели, дома стоят возле дороги. А вокруг горы. Туда в горы и поехали. Как красиво. Ночью тоже красиво. Так много разных огонечков. Люди не убирают украшения с самого Крисмаса. Ну, потому что знают, что много здесь отдыхающих приезжает и оставляют вот этот вот наряд надолго. Вот какая красивая дорога! Съехали с главной дороги и едем в White Mountain National Park. Вернее, мы уже находимся здесь, в парке национальном. Вот он, такой маленький поезд с одним вагоном. Прикольный. Ух ты, вот так вот и поедем, ничего себе. Вот туда поедем, в горы. Вот это круто будет. Такая здесь станция. Здесь написано 1866. Вот с этого года работает эта железная дорога. Прям в горы, в горы. Вот туда дальше мы не поедем, это только летом и весной. Еще выше они ездят. А мы проехали только вот до этой остановки. Вот какие виды здесь. Классно. Здесь такое небольшое кафешка.
then they stop at the tank to top off, and then they can make it the rest of the way to the summit. Мы в новом отеле в городе Портленд, штат Мэйн. Такой симпатичный отель. Здесь такая небольшая эрия. Можно посидеть. Наш номер. 2 кроватки огромные. Не знаю, почему 2 кроватки. Я не помню, чтобы мы 2 кроватки брали. Что опять как в Мексике. Брэд заказал себе гребешки, завернутые креветки. Такой сиафуд ресторан. А у меня рыба белая. Хот-дог называется. Хот-дог, что это такое? Хот-дог. Ага. Вот, в таком красивом ресторане сидим. С морской едой. Симпатично здесь. Вот это здание так на Вену похоже. В Вене вот такие же серые здания с зелеными крышами. Гуляем. Шли прогуляться немножко. Где-то -1 градус на улице. Нормально погулять. Как интересно сделали такие фонарики. Небольшой парк. Вот так вот. Красивенько висят. Здорово. Придумали. Позвонила церковь. Ох, уже темнеет. О, 5 часов уже темно. Ну, понятное дело, север. А что мы видим впереди? Это море, море, море. Классно. Ух, здорово. Это не море, это Атлантика. Это тебе не просто море. Здесь такая тропинка, чтобы прогуливаться. В снегу, правда, вся. Но я хочу немножко прогуляться-то. Штат Мэйн, наш 10-й штат. И... здесь скользко. Угу. Самое главное приключение, которое нас ждет здесь, неожиданно нарисовалось. Приключение это то, что сегодня в 4 часа утра начнется метель с очень большим количеством снега. Во всех новостях об этом сейчас рассказывают, и мы окажемся в самом эпицентре событий. Как домики стоят красиво. Все люди в предвкушении метели. Кого не спросишь. Ой, мы прям ждем эту метель. Снега много. Как интересно будет. Я понимаю. Ага. О, ничего себе, там ступенечки. Интересно сделано.
Так, интересно, время 5:40 вечера. Вообще никого нет. Пятница причем. Обычно люди в это время шумят по ресторанам, где-то там гуляют. Вообще такое ощущение, что 12 часов ночи никого. Какие-то как шарики надувные. Интересно. Все по домам сидят и ждут уже метели, готовятся. Интересный городишко. Такой маленький. Интересное расположение вокруг города. Куда ни пойдешь, везде Атлантический океан. На таком как бы полуострове расположен. В Whole Foods зашли. Вон какие очереди. Потому что все ждут метель. Все в магазинах. На улицах никого. Мы тоже купили себе немножко еды. Ну что, неделька на самом деле началась. И ветрено очень. Мы пошли позавтракать. Занято. Нам надо подождать. Довольно холодно. Будет в час дня начнется самая веселуха. Сейчас 11. Будет лучше, сильнее. Так, что у нас тут? Метет. Ну, я думала, что будет больше. Мы надеялись, что будет больше. Как поубирали дороги за ночь. Вот такие сугробища наделали. Солнечный день. Мы собираемся до Бостона ехать. Где-то около 1,5-2 часа туда ехать. Посмотрим, как на хайвеях убирали или нет. Потому что с Бостона будет у нас самолет. Два самолета отменили вообще. Мы собираемся на 8-часовой, на поздний рейс.